Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshti Pati Bande Guru Padat Dandam Bhakta Bindu Samannitam Se Chaitanya Prabhum Bande Nityananda Sahoditam Se Nanda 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 Bande Radhika Charanodayam Gopijano Samayuktam Bindavanam Manoharam Pancha Kalpataru Vashakipa Sindhu Bhavacha Patitanang Pavune Bhavishnabhyo Namo Namaha Mukhang Karoti Vachalang Pangung Lang Hetigirim Yatkipatamahang Bandi Paramananda Madhavam Bindavai Tulsidevai Piyavai Keshavasacha Shna Bhakti Pade Devi Sattvatvai Namo Namah Narayana Namaskritta Naruncheiva Narottamam Deving Saraswating Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varun Deyam Sada Paribhavagnam Abhishtadoham Tethas Padam Siva Virenchanutam Saranyam Vittatiham Ponutopal Bhavad Dibutam Bande Mahapurushate Charunar Vindam Yat Pada Pallavana Kachandamani Chataya Bispuriji Tagamapigavavadushvadarshi Purunanuragara Sasagara Saramurti Saradhika Maikada Pipamukuras Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Vadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Ajanulambita Bhujau Kanaka Bodhatu Sankirtanai Kapitaro Kamala Yataksho Vishambaru Dijavaru Yugadharma Palo Bande Jagat Priyakaru Karuna Bhataru Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibha Rupam Bhuktin Cha Muktin Cha Dada Sinitam Bhavan Rupe Na Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalabam Gauri Nirantara Vibhushita Bam Bhagam Narayano Priyamananga Madapaharam Varanasi Puravati Bhajavishanatham Bhagisha Jusha Vadane Lakshmir Yashacha Bhakshasi Yasyasti Hide Sambhid Tvam Nishinga Maham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Nidihamadham Sulabham Sudurlabham Plabham Sukalpam Guru Karna Dharam Mayana Kulena Navashyate Ritam Natarito So Atmaha
Nideha Madhyam, Sulabam, Sudurlabam. Gaudiya Goshtipati Shishila Bhakti Siddhanta Sarasvati Goswami Thakur Prabhupada Парамахамса Джагадгуру сказал, спасти обусловленную душу из ловушки Майи, вызволить ее из тюрьмы Майи и помочь Дживи достичь лотосных стоп Бхагавана — это так сложно. Гаудия Гоштхипати Шишила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад Парамахамса Джагадгуру сказал, спасти обусловленную душу из ловушки Майи и помочь этой дживатме достичь лотосных стоп Бхагавана — это так сложно. Так сложно. Потому что обусловленные души, у них есть свои личные интересы, анябилаш, желания. Как же им помочь? Этот материальный мир, не только материальный мир. Начиная от Брахмалоки и заканчивая Паталом, все здесь под властью трех гун, Сатва, Раджа, Тама. Это океан трех гун. Вы поглощены этим океаном трех гун. И невозможно избавиться, выйти из-под влияния этих трех гун. Мы каждый день сражаемся с Майной. Но это на самом деле очень тяжело, избавиться от этой проблемы. Это невозможно. И я рассказывал, как наша Гуру Варга, Прабхупад, Кеша Госвами, Мараш Бхакти, но так вот, все они постоянно сражались. Раджа Тамагуна, они повсюду. Это океан. Одна волна приходит, Раджагуны. Потом волна Тамагуны. И потом они сталкиваются друг с другом, и там возникает трение и борьба. Чистые преданные, они понимают, что волна Раджагуны, она сталкивается с волной Тамагуна, и происходит борьба. Таким образом, постоянно, по мнению Шримана Махапрабху, мир в огне. Мир — это лес, лес в огне. Все горит. Лесной пожар повсюду. Прабхупада, Бхактинода Такур, Кеша Госвами Мараш, они сражались постоянно с Майей, постоянно пробовали помочь людям избавиться от Майи. И всегда есть какая-то оппозиция. Когда есть чистые преданные, есть постоянно какие-то антагонисты, которые хотят все взять под контроль. Так происходит. Тулсидасджи, он совершал баджан, это возвышенный преданный. Но король Дели, он хотел взять на ним контроль, и там были какие-то антагонисты. Также Бхактинода Такур Прабхупада, они сталкивались с антагонистами, они хотели, кто-то нападал на Прабхупаду, они хотели его убить, чтобы избавиться от проблемы. То есть это не новшество какое-то. Если вы подумаете, как было возможным для Кешава Махараджа противостоять этим всем гунам, Раджа Тама Гуна. Храм в Матуре. Вы не знаете его предыдущую историю, как Кешава Госвами Махарадж, ему удалось получить это место. Там были большие мафиози, гунды. Они были очень опасны, хотели убить, были готовы на убийство. Это только стало возможным для Кешава Махараджа. То есть они боролись, а также и в Чинсуре. Если вы отправитесь на поезде из Навадвипы в Калькутту, то там есть такая станция, она называется Чичура.
Чинсура. Также там это место Шривас Пандит, там божества гор Нитянанда установлены Шривас Пандитом. И там Кеша Мараш, ему удалось заполучить вот эту вот землю или храм. И там были гунды тоже. И они там даже с ножами, с пистолетами как-то явились. То есть создавали большие препятствия, проблемы. И также на месте рождения Прабхупады там тоже были проблемы. Парампаджапат Мадхава Госвами Махарадж, ему удалось получить это служение. То есть там тоже были какие-то бандиты, разбойники опасные. А в Чинсуре материалисты сказали Кеша Госвами Махарадж: «Ты саду, почему бы тебе не пойти в лес? Зачем ты пришел в город? В лесу это, лес — это подходящее для тебя место». Кеша Махарадж ответил: «Я хочу отправиться в лес, но я вижу, что в городе столько много опасных животных. В Чинсуре здесь столько много диких животных, что я пришел сюда, чтобы вылечить их». И в духовной жизни проблемы случаются постоянно. Вы слышали имя Вайканас Махарадж? Он был Радж-пандитом. То есть он тоже столкнулся со множеством препятствий. Все были против него в той местности. И даже до сих пор, если вы пойдете туда, то есть когда, ну, вот в этой местности, где был Вайканас Махарадж, там люди постоянно, они только Кармаканди Браманам позволяли проводить какие-то ритуалы, открытие храмов, уставление божеств. То есть вайшнавов к этому не допускают до по сей день. И Вайканас Госвами Махарадж, он где-то говорил харикатху, он представлял взгляды Прабхупады, но ему не позволяли этим делать. И однажды они там устроили заговор, и они хотели навредить Махараджу. Махараджа пригласили на собрание, на большое, чтобы он там сказал харикатху, чтобы он представил Гаудия Даршаник Вичар. Но местные вот эти вот джаминдары, они были очень завистниками большими, они позвали больших тантриков, и они хотели там, ну, чтобы Махарадж заболел, чтобы он не смог говорить харикатху. То есть это случается также и в духовной жизни, постоянно такие препятствия, никто не может это остановить. Мы только можем верить в лотосные стопы Нитянанда Прабху и Прабхупады. Прабхупада сказал: это человеческое тело, это дает нам возможность золотую. Те, кто получили человеческое тело, у них золотая возможность. Это большая редкость. Получить человеческое тело — это не шутки. Но даже если вы получите человеческое тело, то есть есть столько разных много уровней сознания. Кришнадас Кавирадж Госвами объясняет подробно. Кришнадас Кавирадж Госвами говорит: если вы хотите понять, как дживатмы, они пребывают в разных видах жизни, ну, то есть в телах разных, Кришнадас Кавирадж Госвами объясняет, что некоторые принимают форму дерева, деревья тоже обладают жизнью, кто-то становится рыбой, кто-то змеей, водными какими-то животными и обычными животными. То есть существует 84 лака видов жизни, видов тел.
вы путешествуете из одного тела в другого, и потом, наконец-таки, вы получаете возможность получить человеческое тело. И полубоги в пятой песне, они молятся Верховному Господу, Прабу. Если мы совершили благочестивые поступки, если у нас есть сукрити, пожалуйста, после... Они деваты, они родились в теле полубогов. Пожалуйста, после этой жизни, пожалуйста, сделай так, чтобы мы родились в Бхарат-варши, как люди, в человеческих телах. Пожалуйста, благослови нас, чтобы мы родились там, в теле человека. Мы хотим совершать Харибаджан. Мы хотим принять рождение в Бхарат-варши и совершать Харибаджан. Возможно, они деваты, но у них нет возможности совершать Харибаджан, как положено. Они постоянно пребывают в беспокойствах каких-то. Мы думаем, что Индра, он счастлив, но Индра, он несчастен. Мы думаем, что Индра счастливый, полубог. Но у него постоянно, он полон беспокойств. И у полубогов, полубоги обладают разными сиддхами. У них есть сиддхи. Когда вы получаете тело девата, то у вас есть сиддхи какие-то определенные. И сиддхи что означает? Если вы сейчас начнете оскорблять Индру, он вас услышит. Он находится далеко. Это сиддхи такие. Он может слышать издалека. Он может предстать перед вами, а вы его не увидите. Анима, логима, пракама, камага — это разные виды сиддхи. Деваты обладают этими сиддхами. И они не устают, они не болеют, не потеют. И когда кто-то обладает хорошим здоровьем, богатством, то это своего рода препятствие для баджана. Когда у вас все хорошо, вы не можете совершать баджан. Не все подобны Амбариши Махараджу, Притху Махараджу, Юдиштхире Махараджу. То есть они в состоянии совершать баджан, несмотря ни на что. То есть когда условия благоприятные, когда есть... Ну, все, когда все в порядке, обусловленные души, они не хотят заниматься харибаджаном. И Кунти-деви сказала Кришне, пусть в нашей жизни будут... Пусть мы будем постоянно сталкиваться с проблемами. Посылай нам проблемы, и тогда мы будем о тебе постоянно помнить. Обусловленные души... То, что они считают благоприятным, на самом деле это неблагоприятно для них. И они не могут обращать внимание на баджан. Когда они болеют, когда у них проблемы, они задумываются о баджане, то есть более концентрируются на баджане. Поэтому Кунти-деви говорит, послай нам все больше и больше проблем. Индра несчастлив. Это король райских планет. Sukham asti virakta shamunir ekanta jiva. We think Indra is happy. Мы думаем, что Индра счастлив, но это не так. У Индры постоянно большие проблемы. Он постоянно подвергается атакам асуров. Асуры нападают на райские планеты, занимают их. Индра иногда сбегает. Индра, у него даже нет времени спасти собственную жену Сачидеви. Остается, а он убегает, сбегает из своего царства. Мы думаем, что Индра счастлив, но Индра несчастлив. Вот почему гуры Вайшнавы, они никогда не пытаются воссесть на троне Ачарьи и так далее. И иногда так происходит, что они становятся Ачарьями, но они этого не желают, нет у него такого, не такого желания. Они обязаны принять этот пост, потому что так... Например, приказывает Гурупад Падма, Прахлад Мараш, Друва Мараш, они не хотели быть королями. Тем не менее, чтобы служить Бхагавану, служить Гурудеву, они обязаны были это сделать.
Индра Махараш, у него постоянно проблемы. Нахуш, он тоже у него были проблемы большие. Несмотря на то, что они были большими савранами этого мира, управляли всем миром. Только чистые гуру вайшнавы, они постоянно удовлетворены. Иногда они чувствуют вот это беспокойство сладостное. Как я вам объяснил, вы не увидите Прабхупаду, чтобы он улыбался. Игор Кишор Дас Бабджи Махарадж не улыбался вам, Сидас Бабджи Махарадж, потому что они чувствовали боль за обусловленных душ. Они постоянно думали, как их спасти. Они, это апракрита боль. Конечно же, их баджан, он не, как-то не обеспокоен. И вчера я говорил о том, что для начала нам нужно увеличить сатвагуну в нашей жизни. Вы видели божество Дурги? Дурга, вы видели Дургу? Вы увидите, что Дурга Деви, она стоит на льве, и лев, он лапой нападает на демона. Вы видели это божество? Дурга Деви стоит. Дурга Деви, она стоит на льве. И лев, он лапой бьет демона, асура. И у Деви, у нее трайдент, тришун, тризубец, и острый такой, и тризубец он также у Шанкар Бхагавана и у Деви. Вы не найдете тризубец в руках Бхагавана, только Дурга его держит и Шанкар. И вот этот трезубец, он представляет сатва раджатама. Трезубец — это знак, он означает сатва раджатама. И Деви, она посредством этих трех гун, она наказывает. И вот трезубец — это символ сатва раджатама гуны. И Деви, она стоит на льве, и она, замахнувшись с трезубцем, она замахивается на грудь, на асура. Лев — это раджагуна, это символ раджагуна. Лев, он очень активный. А демон — это символ тамагуны. Он постоянно занят такого рода деятельностью демонической. Демон — это символ тамагуны, а деви — это символ сатвагуны. Сатва, раджа. Раджагуна, она предоминирует на тамагуной, а раджагуна — ей, то есть сатвагуна, она предоминирует над раджагуны. И контролируя эти гуны, вы можете как-то себе помочь увеличить сатвагуну. Сатвагуна — это большая редкость. Если вы проверите, то есть посмотрите во всем мире, то вы найдете мало людей, у которых сатвагуна, она преобладает. То есть большая редкость. Но, тем не менее, вам нужно пробовать вывести сатвагуну на высокий уровень. И вопрос заключается в следующем. А как сатвагуну увеличить? Сатвагуна на рынке продается, мы можем ее купить. Сатвагуна, она не продается. Она не продается на рынке. Вам нужно пробовать ее увеличить. Каким образом? То есть в любом случае, зная того или не зная, вы служите гунам, сатвагуне, тамагуне вы служите. Вы пытаетесь совершать баджан, но зная того или не зная, вы совершаете асатсангу.
Мы пытаемся избежать асатсанги, но никто не может дать гарантии, что он не совершает асатсанг. Асатсанга, она приходит напрямую или каким-то обходным путем. Она приходит в нашу жизнь каким-то образом, и вы обязаны ее совершить. Поэтому вам нужно будет достичь вот этого уровня шуддо-сатвы, но для начала нам нужно возвысить сатва-гуну материальную. Как увеличить сатву? И, то есть нужно служить разным факторам, которые отвечают за сатва-гуну. Вы находитесь, вы заточены в этом, вы в относительном мире. И вы, ваше видение, оно ограничено. Вы не видите за пределами материального мира. Поэтому Прабхупада, он повторял постоянно, вайшнавы, их даршан, он открыт на 360 градусов, но обусловленные души, у них как бы даршан только вот открыт на угол, на определенный, то есть есть точка. Представьте точку. И если я прочерчу две линии с двух сторон, две линии прямые, и потом я могу начерчу перпендикулярную линию вот таким образом. Ну вот это четыре угла по 90 градусов. И в этом материальном мире максимальный угол — это 360 градусов. Но наш даршан, он прям подобно часам. Стрелки передвигаются, угол увеличивается. То есть это просто уголок один. То есть наше видение, оно не полное, оно не совершенное. И это наше видение, наше зрение, оно зависит от предыдущих самскар. То есть наш даршан, он основывается на предыдущей самскаре. Вы не можете увидеть все, что вы захотите взбалмошно увидеть. Вы увидите то, что самскары вам помогут увидеть. Когда вы что-то, на что-то смотрите и пытаетесь в этом разобраться, то вы это смотрите под каким-то углом. То есть у вас не полное, не открытое зрение. И чем больше вы увеличите, тем больше у вас будет сатва-гуны, тем более широким будет угол вашего зрения. То есть вы будете более свободны. Вы, когда увеличите уровень сатвагуны, угол зрения, он будет увеличиваться. Это более хорошее положение. Но вы не можете добраться до 360 градусов. Прабхупада объясняет, только чистые преданные, их зрение, оно не обладает, то есть нет никаких препятствий на их в процессе их смотрения, то есть они смотрят, и нет никакого осквернения, никаких препятствий, они все видят совершенным образом. Их даршан, он свободен от всех осквернений. Если у вас сатва-гуна, то все равно могут быть какие-то осквернения. Сатва-гуна, она не чистая. Таким образом, зная того или не догадываясь об этом, вы служите гунам. Вы служите материальным гунам сатва-раджа-тама. Даже если вы не хотите этим заниматься, все равно вы служите им. Весь мир, он плавает в океане гун. Волна наплывает, сталкивается с другой волной, люди сражаются, там вспышки всякие. Вот таким образом раджа-тама-гун, они контролируют материальный мир. До Брамалоки все так все работает. Ну, то есть весь материальный мир.
И Бхагаван Шри Кришна говорит Арджуне: «Арджуна, начиная от Брамы и до последнего муравья, все они проходят через вот этот цикл рождения и смерти. Мир относительный. Мир относителен. Вы не можете сосчитать продолжительность жизни Брамы на компьютере. Она такая длинная, жизнь его такая длинная. Но, тем не менее, она закончится. То есть мы... То есть, если вы разделите жизнь Брамы на две жизни, то это будет 50 плюс 50 лет, его лет. Это относительный мир. Не услышала я, мы то ли в первую половину его 50 лет, то ли во вторую мы сейчас живем. И Солнце, оно 14 лак раз больше, чем Земля. Представьте, насколько велико Солнце. Но в космосе есть другие Солнца, и они более могущественные. Может, существуют такие Солнца, которые нам, ну, в тысячи раз больше нашего Солнца. То есть представьте наше положение. Мы даже не можем представить, насколько мы незначительны. Кто мы такие? Мир относительный. Просто подумайте, кто я? Задайте себе такой вопрос. Я в относительном в этом мире, мое существование, но практически не... Но незначительно. Эйнштейн, он как-то осознал эти вещи. Он не совершал харибаджана, но тем не менее он задумывался об этих вопросах. Но мы даже не задумываемся об этом. Относительный мир значит относительный даршан. Наше зрение, наше видение, оно относительно. Если вы едете в поезде на Раздании экспрессе, и другой поезд, он параллельно двигается с вами на параллельных путях. Вы сидите в одном поезде, а вы видите другой поезд. И скорость одна и та же. И они, оба поезда, они едут на скорости 110 км в час. Когда они двигаются вместе, тогда человек, который сидит у окошка, и он не смотрит в другое окно, он смотрит в свое окно. И ему кажется, что поезд, он стоит на месте, потому что другой поезд, он тоже двигается, потому что относительная скорость поезда, то есть разница в скоростях 0 километров, то есть такое, ему кажется, что поезд стоит на месте. То есть относительная скорость первого поезда по отношению ко второму — это 0 километров. Но факт заключается в том, что поезд двигается со скоростью 110 км в час, но вы этого не видите. Но если вы посмотрите в другое окно, вы увидите, что поезд, он бежит очень, очень быстро, передвигается, но в этом окно, в окне вы этого не увидите. Это называется относительный мир. И когда вот Раздание экспресс, он двигается в одном направлении, а другой экспресс ему двигается навстречу. Один двигается на юг, другой двигается на север. Тогда что вы увидите? Вы увидите, что поезд, он передвигается так быстро. Только вы его увидели, и уже он уже уехал далеко. Почему так происходит? Потому что скорость поезда первого, она 110 км в час, а другой поезд, он двигается с той же скоростью в противоположном направлении, поэтому нужно сложить 110 плюс 110, это 220 км в час, это относительная скорость одного поезда к другому. Но если вы посмотрите в другое окно, вы увидите, что скорость не такая уж и высока, всего лишь 110 км. Это пример практически из физики. То есть поймите, мы в этом относительном мире не
Не пытайтесь себя отождествлять с телом. Не путайте, пытайтесь всегда понять ваше относительное положение. Вы являетесь частью относительного мира. И в этом относительном мире мы настолько несущественны, то есть мы настолько маленькие. Но когда муравей на меня смотрит, он думает: «О, Боже, какое большое существо!» Прабхупада, он дал такой пример, чтобы прояснить этот момент. Прабхупада сказал: лягушка, была одна лягушка, она жила в колодце. Там было немного воды грязной. И у этой лягушки, у нее был ребенок, маленький лягушонок. Вот этот лягушонок, он выпрыгнул из колодца. Колодец был не таким глубоким, лягушонок каким-то образом выпрыгнул оттуда. И маленький лягушонок, он увидел большого животного, слона. И он задумался: «О, кто это такой большой? Я родился в колодце, вся жизнь моя прошла в колодце, и я должен был бы и умереть в колодце, но это наша жизнь, такова наша жизнь». Прахлад Махарадж, он сказал, что мы, наша жизнь, она подобна жизни в колодце, мы не видим мир. Наша то есть сила видения, она ограничена этим колодцем. Прахлад Махарадж сказал, Прахлад Махарадж сказал Хираньякашипу: нужно освободиться из ловушки этого, из этого колодца, то есть нужно выбраться из этого колодца. Нужно совершать харибаджан. То есть он сказал об этом Хираньякашипу, что вот семейная жизнь, материальная жизнь подобна пребыванию в колодце, и нужно выбраться из него. Гриха — это жизнь в материальном мире, она подобна пребыванию в колодце без воды. И если вам получится выбраться из этого колодца и совершать харибаджан, гуру вайшнавы, они не враждуют ни с кем, они говорят какие-то вещи тяжелые, но мир хочет, в общем, неправильно понимают чистых вайшнавов в мире. В общем, Прахлад Махарадж сказал, что более разумным будет оставить этот колодец без воды. И Прабхупада, он привел пример вот этого лягушонка. Он вырос в колодце, он никогда не видел, что там в миру творится. Никогда этого не видел. И это наше положение. Мы не в контакте с Анантадевой. Пока мы не выйдем на контакт с Анантадевой, наше зрение, наши понятия, наше мышление будет ограничено, будет очень все узкое и оскверненное мышление и так далее. А чистые преданные, они на связи с Анантадевой. И когда кто-то их отвлекает, беспокоит, они не хотят отвечать на это. Вайшнавы не хотят ни с кем сражаться. Прабхупада говорит: меня принимают за врага без какой-то на этой причины. Я ищу их абсолютного блага, я хочу дать им абсолютное благо, они меня хотят убить. И вот так вот это все работает. Чистые вайшнавы, они постоянно становятся объектом нападок. Каким-то образом все на них нападают всегда. И вот Прабхупада сказал, что вот этот лягушонок, когда он увидел огромного слона, он испугался и прыгнул назад в колодец. И мать спросила: почему ты такой напуганный? Я увидел большое существо, большое... Он не сказал животное, он сказал: я увидел что-то такое огромное. И мать спросила: как, насколько большой этот слон? Начала, в общем, себя надувать. Такой? Нет, совсем не такой, намного больше. И тогда мать, в общем, себя надувала воздухом. И после чего она взорвалась и умерла.
Прабхупада, он постоянно повторял, что обусловленные души, они ограничены. Если они видят что-то, что гуру Вайшнава, они там заболели или еще что-то случилось, вот, то они сразу же теряют веру и падают. Поэтому гуру Вайшнава, они специально совершают какие-то игры, чтобы проверить нас. Кешу Мараш, Вамана Мараш, они совершают такие игры. Те, кто искренне, они выживут, а остальные, они как бы отпачкуются. Мы постоянно ограничены. Наше зрение, наше мышление, оно ограничено вот этими рамками. Мы не можем выйти за рамки, установленные Майя Деви. Когда мы очистимся, когда мы освободимся, мы обнаружим, что мы обнаружим Ананта Дева. И когда мы выйдем на связь с Ананта Девой, мы почувствуем себя свободными, мы расслабимся. Как мы можем увеличить уровень сатвагуны? На рынке вы не купите сатвагуну. Вам нужно будет общаться с сатвическими людьми. Я вам сейчас не говорю о Харибаджане, я вам говорю какие-то предварительные действия. То есть вам нужно общаться с теми людьми, которые в сатвагуне. Так написано. Это об этом пишется открыто. Когда кто-то под влиянием тамагуны, он, конечно же, не будет с вами общаться. Речь не идет о баджане. Когда кто-то видит, что вы увеличиваете сатвагуну, они все предпримут, все действия, чтобы вы упали, чтобы вы пали, чтобы сатва понизилась. Они не позволяют этого. О, это вот так вот все происходит. Люди думают, те, кто там... те, кто руководят матхами и организациями всякими... Кто-то мне сказал, что если я нахожу слабость в ком-то, то я могу управлять этим человеком. Но если кто-то не обладает, ну, то есть у него нет никаких недостатков. И я просто удивился. Но также политики рассуждают, как вот этот вот человек стал саньяси, ачари. То есть он ищет какие-то слабости, дефекты, чтобы манипулировать. Но если я найду какую-то вещь, какое-то что-то такое темное в нем, то я могу его контролировать, манипулировать. Но если он могуществен, если у него нет никаких слабостей, то его невозможно контролировать. И вот так вот работает в духовной жизни. Я вам не хочу называть имен, у меня столько примеров много, как люди хотят контролировать. И деваты, полубоги, они... Что говорить об этом мире? Даже полубоги этим занимаются. Бхагаван сказал Удаве: «Удава, смотри, когда кто-то решает заниматься с Харибаджаном и подняться, возвыситься и добраться до лотосных стоп Бхагавана, конечно же, полубоги, они это не позволят, они сразу же пойдут против вас, они станут создавать проблемы, посылать различные испытания майи, чтобы вы пали». И чтобы вы оставались под их контролем, материальный мир, он, все существа, они управляются полубогами, верхними планетами. Но когда кто-то хочет стать чистым вайшнавом, он желает избавиться от майи, он, когда кто-то становится гуру дева татмой, и есть еще другая шлока. Гурудева татма означает, что когда вы считаете, что Гурудев не отличен от вас, то есть вы полностью пребываете в гармонии с Гурупадпадмой. Гурупадпадма — это наша душа и сердце, и вы не можете жить без Гурупадпадмы.
Гурупад Падма — это ваше сердце и душа. Это вот такое настроение было у Куреша. Куреш подумал, я могу умереть сам, но я не позволю моему Гурудеву умереть. И эти демоны, они ему выкололи глаза, Кримиканта. Кримиканта, он умер в конечном итоге, у него все тело там было уничтожено, потому что он совершил вот это вот огромное оскорбление. Кримиканта, он выколол глаза Курешу, потому что он совершал баджан Бхагавану. Те, кто совершает баджан Бхагавану, будьте уверены, что люди будут на них нападать в открытую или каким-то обходными путями. Это такая природа. Даже полубоги, они знают, что люди тут собрались их, как сказать, обойти. И они не хотят, чтобы этого допускать. Они хотят все контролировать. Но когда они в итоге видят, что преданный достиг совершенного уровня, то есть он получил полную милость Гурупад Падмы, может быть, там какие-то есть влияния. Когда кто-то занимается магией какой-то, гуру вайшнавы, они не страдают от этого, но тем не менее, Лакшман, как Лакшман? Лакшман — это Бхагаван. Он сам Бхагаван, но тем не менее, там кто-то, какой-то полубог, он дал благословение кому-то, и Бхагаван, он всегда поддерживает вот как порядок. И Брахма, он дал благословение Раване, Бхагаравану, Хиравану. Они все получают какие-то благословения, демоны. Поэтому Бхагаван хочет, как сказать, сделать так, чтобы благословения Брахмы и полубогов, они работали. Поэтому это своего рода как бы почитание. А иначе кто способен убить, практически убить Лакшмана, прям как какого-то обычного человека. Как было возможно, что Лакшман — это Анантадев? Но тем не менее, чтобы доказать, что благословение Брахмы, оно настоящее, то Лакшман, он совершил такую игру. Он потерял сознание, и нужен был ему аюрведический доктор. И вот этот доктор, он сказал Рамачандре, если ты принесешь вот эту траву из Гималаев, и нужно это сделать очень быстро, потому что если солнце взойдет, то Лакшман умрет. Смотрите, какие лилы совершает Бхагаван. Тогда Хануман, он взял на себя этот риск и спросил благословения Рамачандры. Можешь ты принести этой травы, да, если ты меня благословишь? Тогда Хануман, он прыгнул и стал искать эту траву в Гангамадан Парвали. Начал ее искать. И вот эта вот трава называлась Шушен. Ну, вот, доктор ему объяснил, как понять, что это вот нужная трава. Но Хануман увидел, что темно было, ночь на дворе. В общем, он не смог найти эту траву. И тогда он решил взять целую гору, взял гору и прыгнул вместе с горой туда, к доктору аюрведическому. Он сказал, доктор сам найдет. У Ханумана не было времени. Тогда Хануман, он прыгнул с этой горой на руке, на ладони, чтобы найти вот это лекарство. И когда он добрался до Ланки, солнце уже практически взошло. Тогда он взял солнце, поместил себе под мышку. Но вы смеетесь, это невозможно. Это невозможно. Потому что вы в этом относительном мире. Вы не верите в такие вещи, я знаю это. Если я вам что-то говорю, но нет, это что-то, какие-то сказки. Нет, это правда. Это правда. Хануману возможно это сделать. Когда муравей заползает вам в ваши одежды, он видит, что вы голые. Вы не голые, у вас одежда на теле. Но муравей, когда он заползает вам под одежды, он видит вас голым. Но вы же не голые. Таким же образом, наша Кали, она не голая. Шукадева Госвами, он не голый, но мы видим, что они голые, без одежд.
Дигбас — это вот направление, все направления — это одежда, одежда Дурги. То есть их, их существование, оно ну, в этом мироздании. Ее одежда — это стороны света. И Шукадева Госвами, он также, его существование, оно повсюду. Брахма-бхута, он обнаруживает все мироздание в нем, и он видит себя в мироздании. И вы не можете это осознать. Брахма-бхута, прашаньятма. Вот почему, когда Вьясадева Госвами стал звать Шукадева Госвами, он, когда родился, он убежал в лес. После того, как он родился, он даже не оглянулся ни на отца, ни на мать. Он даже не оглянулся на них, он сразу же ушел. Брахма-бхута прашани. И Вьясадева Госвами, он хотел позвать его назад, потому что он считал его подходящим кандидатом, кому дать Бхагаватрасу. Он стал звать «О, Путро», «Путро», стал звать «Сын мой, возвращайся». Но Шукадева Госвами, он не ответил, не дал никакого ответа, но так написано. Как если бы все мироздание, оно давало ответ от имени Шукадева, потому что он Брахма-бхута. Шукадева Госвами, он повсюду, в деревьях, в камнях и так далее. Они стали отвечать, когда Вьясадева стал звать «Путра, Путра, возвращайся, возвращайся». Тогда все мироздание, оно ответило, горы, деревья, они дали ответ. «Капутра, Капутра». А кто сын чей? Кто чей сын? Кто чей сын? А ты кто? А он кто? Капутра, Капутра. Вот почему написано. Вот почему так написано в Бхагаватам. Шукадев Госвами, он видит, что он существует повсюду, поэтому Шукадев Госвами, он не ответил ничего, но природа ответила от его имени. Кто чей сын? Это эхо своего рода было. Это поистине это невозможно понять, кто вы по отношению к этому миру. Если вы разовьете огромную любовь к лотосным стопам Гуру Падмы, когда вы не захотите больше ничего, кроме Гуру Падмы, тогда вы получите его милость. И вот в Бхагаватам это положение, оно описывается как Гурудева Татма. Когда вы развиваете вот такой уровень, когда Гурудева, он становится вашей душой, вашим сердцем, тогда вы достигнете стопроцентного успеха. Если Гурудева удовлетворен, целый мир может идти против меня, но если Гурудев, он удовлетворен мной, он счастлив. Если Гурудева удовлетворен мной, то никто мне ничего не сможет сделать. Даже целый мир может пойти против меня. Асуры, они получили благословение Шукрачари. Демоны получили крипу Шукрачари. Но и вот демоны, они напали на райские планеты, все захватили. И все полубоги, они сбежали, уползли, как змеи. Ну, то есть у них не было места в своих царствах. И тогда полубоги, они нажаловались. Они стали просить, они попросили Бхагавана
помочь им. И Бхагаван сказал, смотрите, сейчас вам, у вас ничего не выйдет, потому что демоны, они сейчас очень могущественные, потому что они получили полную милость Гурудева. У вас сейчас ничего не выйдет, вы не получили Гуру Крипа, вы оскорбили Гурудева. Лучше вы подождите подходящего момента. Сейчас вы ничего не, у вас не получится. Они демоны. Однажды они обязательно совершат оскорбление лотосных стоп Гурудева. И тогда это будет ваш золотой шанс. Сейчас они наслаждаются милостью Гурудева. И с Бхагаватам я уже вам сказал. Такова природа этого мира. Когда кто-то находится в тамагуне, он курит ганджу, пьет вино, и они себе находят подходящее общение, то есть они общаются с подобными. Так работает. Когда кто-то играет в карты, в азартные игры, пьет вино или ходит в какие-то места, там, к проституткам, то естественным образом они находят подходящее общение, а иначе они не могут наслаждаться. Таким образом, тамагуни, те, кто находится в тамасе, конечно же, они не будут общаться с теми, кто в сатвагуне. И те, кто раджагуни, они, конечно же, ищут тоже подходящего общения для себя. Ищут себе подобных. Тамагуни общаются с тамагуни, раджагуни общаются с раджагуни, и сатвагуни тоже общаются с раджагуни. Сатвагуни, люди под влиянием сатвы, они общаются с людьми под влиянием тамы. Птички с одинаковыми перышками, они вместе летают. Это английская поговорка. Махапрабху — это Бхагаван, и он — Верховная Личность Бога. И он сказал, «Санатана, я не помню объяснения той шлоки, но дай-ка я посмотрю, сколько, как я смогу тебе это, ее объяснить сейчас, благодаря твоему присутствию, то есть общаясь с тобой. В Чайтанья-чаритамрите вы найдете Махапрабху». Он дал 62 объяснения этой шлоки, после чего Махапрабху сказал, «Благодаря общению с тобой я не могу даже остановиться. Новые и новые значения, они все спускаются, снисходят на языке, являются на языке. Все благодаря общению с тобой. В твоем присутствии прям одно значение за другим приходит». И когда свекровь Шри Васпандита спряталась под кроватью, и она хотела посмотреть на Санкиртан, и что произошло в тот день, Махапрабху сказал, Санкиртан не доставляет мне радости, я чувствую себя несвободным. И это вот натура, настоящая, природа настоящей харикатхи. И если бы это было не так, почему Махапрабху запер двери Шривасангам? Он не позволял каким-то негативных элементов там. Если когда кто-то приходит с какими-то мыслями негативными, то Харикатха, она беспокоит, то есть Харикатха как-то нарушается. Вот Махапрабху в тот день сказал, что-то произошло, проверьте. Нет, нет, все нормально. Нет, не может быть нормально, что-то не так. И вот нашли тогда свекровь. И вот это такова природа харикатхи. Когда что-то происходит, случается, то харикатха, она не льется, не проливается. То есть это автоматически так случается. Махапрабху сказал, благодаря твоему общению я не могу остановиться. Новые и новые значения шлоки все приходят и приходят. Махапрабху не разрешал, кому попало, участвовать в Санкиртане, в Шивасангам, Раджагуни, Тамагуни. И вот даже буддисты, они были опасными, они там... Махапрабху — Бхагаван, ему возможно... Ну, то есть он может, он в состоянии изменить сердца людей.
После чего тоже посмотрите на историю Джагаймада. Они были опасные личности, но они были полностью, то есть они стали преданными в итоге. И Махапрабху сказал сейчас, сказал всем преданным, с сегодняшнего дня никто из вас не может вспоминать об их ошибках и об их деятельности, что они там творили до этого. Сейчас они очистились. Окей, все, что они сделали в прошлом, я все на себя взял. И написано, вы можете почитать в Мурари Гупта Карче, в записках Мурари Гупты. Махапрабху, он стал танцевать с Джагаймой Мадай. Можете себе представить? Махапрабху танцевал, совершил санкиртан с Джагаймой Мадай. Но не с Чапал Гупалом. Чапал Гупал, он совершил огромное оскорбление. Поэтому нам нужно общаться с людьми в сатве, чтобы увеличить собственную сатву. И если вы хотите изучать Писание, вам нужно изучать сатвические Писания. Шастры разделены на три части. Первое — это сатвические шастры в сатве. Вторые — это те шастры, которые предоминируются раджагуны. И третьи шастры — они в тамасе. Бхагаван, он так все устроил специально, потому что он учел природу всех. Кто-то полностью в падшем состоянии пребывает, кто-то ну, посередине, а кто-то ну, в таком неплохом положении. То есть он дал возможность всем, чтобы все могли каким-то образом возвыситься. То есть изучая тамасические шастры, они могут постепенно-постепенно возвыситься и дойти до тамаса и так далее. Это своего рода ступенька на их развитии. Таким образом, Бхагаван дал возможность всем и каждому. И также Бхагаван сказал Арджуне, «Я тебе дал все знания, я, то есть, проговорив это все знание перед тобой, я дал это знание всем». То есть он объяснил Арджуне о карме, о кармарпане, дьян-йога, гьян-йога, раджгога-йога. То есть он объяснил все эти процессы. И в итоге он сказал сарва-дарма пратьяджа. То есть самое, ну, то есть финальное заключение Бхагавад-гиты — это сарва-дарма пратьяджа, Бхагавад-дарма. И Арджуна спросил тогда, возникает вопрос, а почему тогда он сразу об этом не сказал? Потому что люди, они обладают разными самскарами, разными природами. То есть если я скажу что-то одно, то другие группы людей, они не получат возможность продвигаться. То же самое Кришна сказал Удаве. Удава, я тебе столько много всего рассказал, но если ты думаешь, что это все для тебя, ты ошибаешься. Ты подходящий сосуд. Ты останешься в этом мире в качестве ачарья. Вот почему я оставил все сокровища с тобой. И ты сможешь помочь разным дживам в зависимости от их самскар, в зависимости от их положения, ты им дашь соответствующий совет. Не то, что когда к тебе будут обращаться разные люди, ты им все будешь говорить одно и то же. Нет. И Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур Прабхупада написал одну статью, она называется «Гаудия госпиталь», ну то есть больница, «Гаудия больница». И там Прабхупада написал, что разные ну, материалисты, они приходят, они, у них разные заболевания. И в зависимости от их заболевания, доктора, то есть великие гуру вайшнавы, Прабхупада, он самый великий. То есть мы лечим людей в зависимости от их болезни, то есть самскар. То есть кто-то начинает совершать Харибаджан, потому что деньги теряет, кто-то с женой ругается, оставляет дом, кто-то, у кого-то другие заболевания. То есть разные заболевания, разные самскары.
Поэтому ачарья, он не лечит всех одинаково. Он учитывает природу каждого. Вот почему я вам сказал, как вы смотрите, спите, говорите, ходите, все должно быть под контролем гуру вайшнав. Тогда вы сможете добиться успеха. Конечно же, я вам сейчас не говорю о материальных гуру, которые вас отклоняют. Я вам сейчас говорю о гуру, о настоящем истинном гуру, стандарт. А иначе вы можете отправиться куда хотите. Я могу путешествовать там-сям, я могу есть это или то. Делайте, что хотите. Обусловленные души могут делать то, что они хотят. Если моя деятельность не под контролем Гуру Падпадмы, я никогда не достигну успеха, не добьюсь успеха. Нигама — это шастра. Когда вы изучаете шастры, вы должны их изучать под руководством Гуру Вайшнав. Много таких раз произошло. Шишья глупец, но он хочет совершать севу. Они даже, например, кто-то, он даже не инициированный, у него сознание, оно на таком маленьком уровне, а он хочет совершать какую-то великую севу. Вы не можете совершать служение по капризам каким-то. Когда, даже если вы выбираете какую-то книжку, хотите ее почитать, Бхактивинода Тхакур говорит, не читай эту книгу, а Сахаджи и Бабаджи, что они делают? Удживала Лиламани, Видагда Мадава, в то время как они не могут даже постель в чистоте содержать. Как они могут читать такие книги? Гуру Падпадма, что мы сами сахаджиями стали. Мы сами. То есть кого называть сахаджией? Мы сами сахаджии. Мы под руководством Прабхупады, разве мы под руководством Прабхупады, мы сами стали сахаджиями, на кого ругаться, кого сахаджиями называть. Прабхупада постоянно... Прабхупада написал эту статью «Гаудия Хоспитал». На самом деле так и есть. Когда Прабхупада, он смотрел на кого-то, он понимал, каково его положение. И в соответствии с этим Прабхупада, он, ну, то есть, назначал лечение. То есть, столько много примеров. То есть, он давал разные наставления в зависимости от природы и давал, ну, подходящее лекарство. Не то, что он всех под одну гребенку, одно и то же. А сейчас что происходит? Мы служим друг другу. Кто-то готовит, кто-то пуджу совершает. Все в обусловленном состоянии находятся. То есть кто может помочь кому? То есть когда в комнате один больной холерой, а другой у него коронавирус, и у третьего еще какое-то инфекционное заболевание. И вот три, они начинают друг другу помогать, и каждый... Изначально у них было по одной болезни, а в конечном итоге у них будет по три болезни. И вот в настоящее время вот так все и происходит. И люди злятся на меня, когда я говорю об этом, когда обусловленная душа готовит, она оскверняет других. Тот, кто раздает просад, осквернен, и все всех оскверняют. Кто совершает пуджу, то есть предлагает Богу, тоже осквернен. И все, в общем, я не говорю о том, что нужно всех выкинуть на улицу. Нет, но есть правила, и нужно как бы по правилам все совершать. Все смотрят на внешний аспект, на богатство, какую-то роскошь, но нужно смотреть на внутреннее положение. То есть люди не смотрят на проблемы. И поэтому, в общем, вот такое плохое управление. Какая-то обусловленная душа, она может стать управляющим храма. И даже его специально назначают ответственным по храму.
Потому что если этот, ну, кто-то, например, там деньги ворует, ачарья это знает, и он назначает его все равно ответственным, потому что он знает, что у него есть слабости, им можно управлять. Таким образом, если мы так будем совершать баджан, мы даже не выйдем на нейтральный уровень, что говорить о позитивном каком-то направлении. Если вы болеете короной, а если у кого-то холера, а у кого-то еще какое-то инфекционное заболевание, малярия, как вы можете вылечить друг друга? Это все вирусные заболевания, они просто... Изначально у них по одной болезни, а вот после общения друг с другом, то будет по три болезни у каждого. И это не решение. Бхактивинода Тхакур пишет, если вы хотите прочитать какую-то книгу, сначала Гуру Вайшнавы, они проверят ваше положение. И я тоже, когда кто-то какой-то киртан совершал, какие-то киртаны возвышенные пел, я тоже на них наругался. Перестаньте, вы что, у вас есть эти чувства, эмоции, чтобы вы пели этот киртан? То есть, если я не слежу за, ну, за теми, кто под руководством моим, то все в ад пойдут. То есть, я только могу получить материальную пратишту, если я не буду контролировать, как положено, ситуацию. Мне гирлянды будут предлагать, но Бхагаван, конечно же, не предложит никакой гирлянды. Вот это вот такое преимущество. Все. Когда вы хотите прочитать какую-то шастру, книжку, какую-то Группад Падма, он может вам сказать, совершайте, вот, пойте вот этот киртан, читайте Чайтанья Бхагавату, даже вот Чайтанья Чаритамриту не читайте. У вас нет права читать Чайтанья Чаритамриту. Чайтанья Чаритамрита — это такая возвышенная гранта. Как вы можете ее читать? Бхактивинода Тхакур сказал, даже отложите на время Чайтанья Чаритамриту и читайте Чайтанья Бхагавату. Концентрируйтесь на Чайтанья Бхагавате. Читайте Према Виварту. Сколько людей в мире прочитали Према Виварту Джагадананда Пандит? Никто не читает. Они, им не важно это все. Никто не читает. Спросите у преданных, ты читал Према Виварту? Даже у Ачари спросите, вы читали Према Виварту? Не, это все как бы предварительные какие-то книжки. Но Према Виварту — это... Основа, если вы в обусловленном положении, то это самая важная для вас книжка. Люди читают Уджвала Нилмани. И вот завтра я обсужу вот этих вот 10 факторов. Шастры, вода. Вы используете воду. Вы используете воду? Вы используете воду? Каждый день вы пьете воду. Вы принимаете омовение. Вы используете воду. И вы должны быть очень осторожными. Какую воду вы используете? Сатвическую, раджасическую или тамасическую? Будьте внимательны. Когда вы читаете шастры, завтра это я все объясню в подробностях. Какие шастры вы читаете в таком положении? То есть ваша среда, в которой вы пребываете, время, карма, то, что вы делаете, джанма, ваше рождение, все вот эти вот факторы, мантры, которые вы читаете, я обговорю вот эти вот 10 факторов, которые могут повлиять на уровень сатвагуны. И вам нужно заботиться о вот этих вот вещах, чтобы вы не служили тамагуне и раджагуне. Вы должны обеспечить ваш прасад, сон, омовение, во сколько вы поднимаетесь с утра. То есть это должно быть прям все такая табличка. И таким образом вы можете увеличить сатва-гуну, и по милости гуру Вайшнав вы можете потом преодолеть и сатва-гуну, и вступить на территорию апракрита сатва-гуны, шудда-сатва, вишудда-сатва. Но то рето, со атмоха, банча карбодруша.